Добрый день, уважаемые коллеги. Начинаем нашу работу. Пожалуйста, Елена Анатольевна Фойт. 15 січня 2017 року своє ювілейне день народження відзначив керівник народного художнього колективу Академічна хорова капела Промінь Іванченка Іван Іванович. Своє життя Іванченка Іван Іванович присвятив роботі у сфері культури. З 1993 року працює у центрі дитячої національної творчості відділу освіти, де за його ініціативи було створено колектив вчительської художньої самодіяльності Народна академічна капела Промінь. Зараз капела має звання народний художній колектив. Іван Іванович відомий у місті своєю національно-громадянською позицією, є щирим патріотом міста та країни. Разом зі своїм колективом він постійно працює над українознавчим репертуаром, дає багато благодійних концертів, веде активну волонтерську діяльність. Іван Іванович є композитором багатьох музичних творів на вірші українських поетів, займається популяризацією творчості бердянських авторів. За високий професіоналізм, багаторічну сумлінну працю на благо громади, відродження національної культури Іван... Івану Івановичу оголошується подяка міського голови. 14 жовтня до 6 грудня 2016 року в Запорізькій області проходив обласний благодійний телемарафон до Дня Захисника України та Дня Збройних сил України з метою посилення соціального захисту демобілізованих бійців та сприяння діяльності громадських організацій, учасників антитерористичної операції, проводився обласний благодійний телемарафон до Дня захисника та Дня Збройних сил України при облдержадміністрації працює спостережна рада, яка координуватиме розподіл поштів зібраних у ході телемарафону. Кошти будуть використані насамперед на матеріальну допомогу, лікування чи реабілітацію після поранення, поліпшення соціально-побутових умов учорашніх солдатів. До участі у заході міська влада запросила підприємства установи організації, депутатів всіх рівних усіх, хто своїм благодійним внеском може підтримати наших героїв. Підсумку марафону було урочисто подведено 6 грудня в місті Запоріжжя від Бірдянської фінансової допомоги для участі в обласному благодійному телемарафоні до Дня захисника України та Дня Збройних Сил було перечислено 72 586 гривень. І за активну участь у запорізькому обласному благодійному телемарафоні до Дня захисника України та Дня Збройних сил України грамотою запорізької обласної державної адміністрації нагороджується колектив комунальної установи Бердянської міської ради, Бердянське територіальне медичне об'єднання, директор Єкоров Дмитро Володимирович. Подяка голови Запорізької обласної державної адміністрації оголошуються колективи Бердянського комунального підприємства з технічної лінтарізації Бердянської міської ради. Директор Сушко Світлана Анатолійовна. комунальної установи Бердянський центр первинної медико-санітарної допомоги Бердянської міської ради, директор Пулькіна Олена Юрьевна. Комунального закладу, Бердянський медичний коледж, Запорізької обласної ради, заступник директора з навчальної виховної роботи Саєнка Світлана Вадимівна. Аплодиція. Колективу товариства з обмеженою відповідальністю Агрінол. Керівник Поліщук В'ячеслав Васильович. о работу про результаты работы с передачей в аренду и та приватизация объектов коммунальной властности в шестнадцатом мропс и так та же его похлопало его на начальник управления коммунальной властности вылазка добрый день уважаемые присутствующие хочу предложить вашему вниманию информацию по одним из направлений работы управления коммунальной собственности, бюджетонаполняющим направлением. Это передача в аренду коммунального имущества и приватизация коммунального имущества. Так, по аренде коммунального имущества в 2016 году было проведено 4 конкурса на право аренды по 48 объектах. Из них передано в аренду по результатам конкурса 38 объектов общей площадью 9 тысяч 9,7 тысяч э, квадратных метров. Также дополнительно на основании решения городского совета было заключено 22 договора аренды на социально э, направленные объекты общей площадью 1,6 тысяч квадратных метров. Это составило дополнительное поступление арендной платы ежемесячно порядка 77 тысяч гривен. Кроме того, по существующим договорам аренды управления коммунальной собственности постоянно проводится работа по продлению срока действия договоров аренды, по внесению изменений в них, а также в договора субаренды. Постоянно осуществляется контроль за выполнением условий договоров аренды и субаренды, контроль за сроками действия договоров, страхования, контроль за несвоевременным поступлением. Вернее, с своевременным поступлением арендной платы. По недобросовестным арендаторам совместно с юридическим управлением исполкома управлением проводится претензионно-исковая работа. Так, в 2016 году по всем должникам были направлены претензии о погашении задолженности. Их было 58. Также было подано 28 исковых заявлений о взыскании задолженности по арендной плате, пене и неустойке на общую сумму порядка 4 миллионов гривен. Также было подано шесть исковых заявлений о выселении недобросовестных арендаторов. Одно исковое заявление о принудительном внесении изменений в договор аренды в связи с отказом арендатора выполнять действующее законодательство. И два исковых заявления о передаче бесхозного недвижимого имущества в коммунальную собственность территориальной громады города Бердянска. Управление коммунальной собственностью по продажи э, объектов коммунальной формы собственности, э, трижды предлагалось э, к продаже на аукционе бывшее помещение паспортного стола, это э, улица Дюмина, 65, итальянская. Э, однако э, аукцион не состоялся, информация о проведении аукциона э, размещалась на официальном сайте Бердянского городского совета, в средствах массовой информации, радио, телевидение, э, порядка 12 сайтов, популярных сайтов по недвижимости. Также проводились дни открытых дверей, во время которых можно было ознакомиться с объектом и получить соответствующую консультацию по условиям приобретения данного объекта. Но, учитывая, что аукцион не состоялся, Бердянским городским советом было принято решение о приватизации данного объекта в 2017 году. В отчетном периоде... В отчетном периоде была проведена приватизация путем выкупа ориентаторами помещений на общую сумму 173,5 тысяч гривен, в том числе индекс. Это помещение по улице Морская Масина, 7А, площадью 28,1 квадратный метр и по улице Ревудского, 58А, площадью 24,4 квадратных метра. Управлением коммунальной собственности постоянно размещается подробная информация о свободных объектах коммунальной формы собственности, которые предлагаются к аренде и приватизации. Она размещается в средствах массовой информации и на официальном сайте Бердянского городского совета в разделе «Бизнес», «Аренда имущества» и «Приватизация», а также на популярных сайтах недвижимости. Кроме того, на самих объектах размещается объявление с QR-кодом, сосканировав который любым гаджетом, пользователь может получить полную подробную информацию об данном объекте, с содержанием фотографии о внутреннем состоянии и э, планировке помещений. В 2016 году было запланировано поступление денежных средств в местный бюджет от аренды и приватизации коммунального имущества на сумму 5 миллионов гривен и в государственный бюджет НДС 1 миллион гривен. Фактическое поступление в 2016 году денежных средств в местный бюджет составило 5 миллионов 356 и 3 тысячи гривен. От аренды из них это 5 миллионов 269 тысяч гривен, от приватизации 87 и 3 тысячи гривен. Фактическое поступление денежных средств в государственный бюджет НДС в 2016 году составило 980 и 2 тысячи гривен. Увеличение поступлений средств от аренды коммунального имущества в 2016 году по сравнению с 2015 годом, несмотря на отсутствие индексации арендной платы, состоялось в связи с тем, тем, что была своевременно проведена претензионно-исковая работа по взысканию как текущей задолженности, так и задолженности за предыдущие года. Так, по решениям судов, было оплачено более 200 тысяч гривен. Кроме этого, за несвоевременную оплату арендной платы было начислено и оплачено дополнительно в 2016 году пени и неустойки на сумму порядка 450 тысяч гривен. Средства за аренду коммунального имущества направляется в общий фонд городского бюджета, который используется на текущее содержание сферы здравоохранения, образования, городских объектов, инженерной инфраструктуры, а средства от приватизации коммунального имущества направляются в фонд развития города и используются для капитального ремонта и реконструкции городских объектов. Управлением и дальнейшим мы в дальнейшем будем осуществлять мероприятия о увеличении доходной части бюджета по этим направлениям. Хорошо, спасибо. спасибо. Вопросы, пожалуйста. Нет, присаживайтесь, Алла На Следующий. идем по э, коммунальным предприятиям. Николай Васильевич Катрич, будь ласка. Броденько возмущается, что не он первый. А я его на закусочку оставил, напоследок, чтобы по полной программе. Добрый день, шановные присутни. Дякую за наданное слово. Ну, Володимир Павлович, по даному питанню я не знаю, я не готовий відповідати. Які питання там? По комунальній власності, що ми приймали? Yeah? Положення дів сейчас состояние діл в місті по роботі Брест. А, ну я ж не зрозумів, я думав, що Та ні, вдох... ну я ж да, вас не питать не буду. Ні, не так питать И... не буду. Ваші функціональні об'язаності. Справ, справ на сьогоднішній день Бердянському міському Рем готовий і доповідаю. Значить, за минулий тиждень з 10 по 17 січня надійшло е, на диспетчерський пункт Бердянського міського РЕМ 86 абонентських заявок, які 70 було виконано, 16 на сьогоднішній день е, в роботі. Значить, більше доби заявок немає. Значить, на прош... за минулий тиждень у нас було пошкоджено дві кабельні лінії по 6 кВт, це ТП-234, ТП-235 і Фідер 13А по станції Бердянська. І дві кабельні лінії, ТП-284 на ялтинську 49 і ТП-46, вихід на рубільник 5, виход на повітряну лінію. Значить, Ремонтом кабельних мереж не займалися, була підготовлена службова записка на технічну дирекцію Запоріжжя-БНР про те, щоб згідно наказу приїхала бригада із Токмака. Але так як на сьогоднішній день за жовтень зарплата персоналу виплачена, листопад зарплата не виплачена, грудень зарплата не виплачена, сьогодні вже у нас 17-та скоро правовар буде видавати. От, е, повне без гроші я у людей зарплату не виплатили. Ну і так як арестовані щита Запоріжжя обленерго, не знаю по якій причині, по цьому бригада Токматського е, відказалася їхати у відрядження, так як за е, готель заплатить нічим, на відрядження теж персоналу кошти не виплачені. По є в мене ідея в голові, Станіслав Вікторович. На місці, слава Богу, рад вас бачити. По якщо приймете, я озвучу у робочому порядку, як спробуємо випутатися з даної ситуації по ремонту кабельних ліній. Бригада у нас кабельщиків звільнилася, майстер зараз у відпустці, один майстер залишився. А бригада лабораторії звільнилася повністю. Одна машина є, але на якій працювати спеціалістів немає. Оце коротенько тут. І вчора надійшло колективне звернення від жителів е, міста Бердянськ, вулиця Піщана. Сьогодні я провів технічну нараду, дав команду і будемо займатися по тому питанню, що ми тими силами і тими матеріалами, які є, от, вирішити питання по е, підняттю рівня напруги. Тому що жалуються, е, скаржаться на те, що занижений рівень напруги на рівні. 140 160 год. Вот это коротенько. Дякую, Микола Васильевич. Владимир Иванович, что по вам. Дякую за внимание. Работаем по плану. За неделю у нас пострадало два дерева. Это на 12 декабря машина въехала, сбила шелковицу, одну пополам, сломала, а вторую верхушку отбила. Это вот за полгода мы будем менять, это уже пятую шелковицу менять будем. И несколько слов об аистах. На Тищенко-2 мы сделали уголок. Это наше предприятие принимало непосредственное участие, сделали уголок отдыха, куда и гости ходили, и ходят наши вот люди. Вот. Взяли, сначала сломали собаку, отбили носы, потом э, скульптура там хорошая, девочка и мальчик. У девочки отбили бант, потом второй бант, а сейчас и голову отбили. Вот, ну, вот, вот такие. Ну, будем тоже думать, как это все дело привести в порядок. К сожалению, вот есть такие люди. Хорошо, спасибо. Да, пожалуйста. Владимир Иванович, скажите, пожалуйста, вот если такое случается, выставляется сумма ущерба, причиненного предприятию на восстановительные работы по шелковицам в данном случае? С того автомобилиста, который ехал а, в дерево. А их дело в том, что их же это... Они сбивают А, то есть сбивают. не зафиксированы? И дефицит? в том году, который сбили, да, точно так же они сбежали. И здесь э, точно так же сбили и сбежали. Ну, все дело в том, что если он сбил и сбежал, наверное, повреждена еще и машина была. Ну, на, на, не, не надо Наверно наверное, а обращаться, а обращаться ж, наверное, в органы, пусть ищет эту машину. Она же да. где-то на станции этих обслуженных ремонтируется. Там же ж бордюрчик серьезный, чтобы залететь туда на шелковицу, на эту маленькую. Кусок банкера есть ну, Я понял, вот. хорошо. Пожалуйста. Иван Сергеевич Броденьков. Добрый день всем присутствующим. Владимир Иванович затеял неплохой разговор по поводу того, что портится наше городское имущество. У нас тоже на этой неделе на Западном проспекте была провалена грузовым автомобилем Ливневка и автомобиль. С места ДТП, я считаю, что это ДТП, дорожное транспортное происшествие, потому что ливневка была провалена, нанесен городу и предприятию материальный ущерб. То же самое прошло и на Восточном проспекте, возле района Сельпо. Легковая автомобиль снес ограждение и провалил ливневку. То же самое нанесен материальный ущерб. Но что Поэтому вы сделали для того, чтобы мы... найти эти автомобили? Мы на аварийно опасные участки выставляем специальное заграждение и будем их красить, как только позволит погода, красно-белый цвет. Потому что фактически обращаясь в милицию, он не приносит результата, даже по ворованным лавочкам. Предприятие работает в штатном режиме. На нынешний день убираются улицы с графиком Сегодня и вчера погода позволяет. Работаем на Ливнёках, работали улица Первомайская, перекресток Акмазина -Лейпай, и Лейпайская. И работаем сегодня на проспекте Азовском, потому что у нас ну, заторы есть. Постараемся до минусовых температур что-то сделать, поправить ситуацию с отводом вод подземных планируем, работы на теплое время суток, года, и заказали себе ограждение для полностью для реставрации ливневки по проспекту Азовскому. В принципе, все остальное в рабочем режиме нормальном. Есть замечания, оперативно устраняем. Хорошо, спасибо. Якимец Виталий Викторович. Доброе утро. На сегодняшнее утро на предприятии есть две заявки Два порыва стояка, один отопление и другой холодное водоснабжение по проспекту Пролетарский, 226. Бригады уже выехали на место. Я думаю, ну, сегодня мы эти все заявки закроем. В остальном все жилые дома, которые находятся на обслуживании коммунального предприятия «Жилсервизова», находятся с теплом, с водой, с электроэнергией. Таких крупных не было. За выходные дни, при ухудшении походы дополнительно немножко выделяли людей для дворников. Но замечаний и жалоб от жителей не поступало. Я проверял. По именно по состоянию. Хорошо, спасибо. Да, пожалуйста. Сегодня я хотела по 41 детсаду уточнить информацию о кровле. Сегодня связывался с Любовью Макаровной. Она просила немножко подождать. Там сегодня, как я понял, работают бригады, которые устанавливают э, солнечные коллектора. Они там что-то пытаются сделать. Я пообещал, мы договорились, что сегодня после обеда дополнительно мы вчера обследовали в пятницу. Сегодня после обеда мы обследуем. Если все будет хорошо позволительно, мы тогда ним суем. Уже погода опять ухудшается, это морозы. Постараемся устранить там где-то порядка 20-30 квадратных метров. Временно. Временно. Потому что они все-таки надеются, ну, как я понял, на капитальный ремонт. Но вы на этой неделе закончите. И если сегодня э, ну, специалисты нам позволят, то мы тогда мы готов, мы готовы приступить. Она сама сегодня просила, что вот сегодня мы состыкуемся с ней. Спасибо. Спасибо. Имков, Петр по Коммунерго поступающие заявки ликвидируются. Вчера вместе с, с управлением коммунального хозяйства сделали ревизию посыпочного материала. Посыпочного материала достаточно, поэтому вроде бы какие тут морозы. Технику тоже проворачиваем, стараемся проворачивать, чтобы она была в технически состоянии. Хорошо, спасибо. Микола Васильевич Кадрович, у меня есть запитание. скажите, пожалуйста, Ваши ходят контролеры, дымятся счетчики чини? Ходят. Ходят, да? Да. Постейно ходят? Ну, я по своему маршруту постейно ходят. Постейно, постейно ходят, да? Дякую. Юрий Анатольевич Литовченко. Работает в режиме температурного графика. Все потребители на сегодняшний день под теплом. Звонят по поводу того, что в декабре месяце платежка больше, чем в ноябре? Вы знаете, звонков не больше. Ну и декабрь-то холодней, в принципе. Поэтому ну, там информация прошла посредством массовой информации. Она немного неправдоподобна. Просто у нас тариф вышел в декабре месяце чуть-чуть больше 41 гривны. Вот. Но согласно вашему письму, мы вопрос рассмотрели и выставили населению 58 согласно утвержденному. То есть меньше порядка почти на 2 гривны. Но больше мы не смогли, потому что необходимо оплачивать также газ, электроэнергию. Вот. Поэтому... Понятно. А что по электроэнергии? По, оплате. по электроэнергии у нас декабрь оплачен полностью. Сейчас мы работаем над тем, как закрывать будем январь. Хорошо, спасибо, присаживайтесь. Горячо, Григорий работаю в штатном режиме. Поступающие заявки решаются по мере. Мы сейчас там небольшое реформирование проводим, так? Поэтому, Есть некоторые, да, моменты. да, поэтому ко мне приходят люди на прием, возмущаются э, руководители. Сегодня люди пришли. Значит, я вас прошу, дайте в средства массовой информации, что мы делаем, согласно каких законов, согласно каких постановлений, что мы хотим видеть в городе Бердянске по захоронению людей. Расширенную информацию предоставим? В средства. Да, в средства массовой информации. Спасибо. И на вторник, на следующий, подготовьте, чтобы вы здесь спасибо. еще в онлайн-трансляции выступили. Может, никто там, не все газеты читают? Подготовим. Чтобы рассказать, что мы хотим сделать в этом направлении. Спасибо, присаживайтесь. Так, вопросы, пожалуйста. Нет вопросов. Всем спасибо за работу.